наверное, мы больше втягивались в саму подготовку. Здесь уже полноценный сбор идет. Ну, плюс, как бы, я думаю, погодные условия, тот же воздух горный очень способствует хорошей работе, очень хорошее поле. Все супер, как бы, работа очень хорошая. Поэтому самое главное, хорошо подготовиться. Ну, Михаил Леонидович уже очень давно Своя направленность, которую он сам, э, как можно сказать, открыл, сделал. И он по этой направленности очень долго работает, уже не с одним поколением вратарей. Я давно с ним работал, еще с, с 11-12 лет у нас были индивидуальные э, раз в неделю индивидуальные работы. И плюс потом, когда уже в профессиональных командах Тинама-2, Первой команде тоже с ним работал, поэтому я знаю полностью его направление, знаю, как он работает. Очень хорошая, очень интересная работа. Очень много объясняет, подсказывает. То есть, ну, не знаю, наверное, с каждым годом становишься более опытней, с каждым годом прибавляешь, учишься чему-то. Даже не знаю, как. Что, что еще добавить ну, в любом случае каждая тренировка- это прогресс и на каждой тренировке выходя на нее ты должен доказывать важно сколько тебе лет и неважно в каком статусе ты являешься. На каждой тренировке ты обязан доказывать, что ты лучше, ты достоин играть, ты должен показывать максимум своих усилий максимальный уровень, чтобы расти и не останавливаться на достигнутом.